Всем привет, друзья! С вами Йоши, житель в Майнкрафте, и сегодня новая ситуация. И, блин, слушайте, ну какой там линчная погода плохая, и дождь, и ночь, ну, давайте поспим, давайте поспим лучше. Ой. О, да, как вы видите, меня наещали приколить, и дал вот это мне 200 свободов, телефон, чтобы созванивать с ним, и вот эту кирку каменную сюда. Знаете, что я хочу сегодня сделать? Я сегодня хочу построить около, да, почему бы и нет. Просто я так соскучился в своей деревне, так что давайте начнем нашу стройку, так сказать. Блин, слушайте, нету особо ничего нету. Вот. Вот что за ерунда меня в инвентаре берет, смотрите. Это не мое, странно. Офигеть, рекордить телефон. А телефон рекордит. Офигеть, что он мне тут делает? А как мы теперь созваниваться будем, а? Ладно. Значит, я напишу. Вот так, привет, как дела? Так, все написал. Так, ему дошло. Угу. О, что тут пишет мне уже? Ага, он пишет, привет, все хорошо. Снимаю доложение для подписчиков. Ого. Понятно, все, ну слушайте. Я не знаю, давайте мы, может, телефон закажем. Да, заказ там, не знаю, почту, может. Нет, сундук. Нет, да, мы поставим почту нам. И потом что-нибудь закажем. Так, для того, чтобы нам приготовить дверь, точнее, сундук, нам понадобится просто вот доски. Вот доски просто. Вот что. Угу, сколько, да? Так, сейчас табличку нас надо. Вот так, вот. Так. Так, вот. Вот это. Ой-ой-ой. Так, давайте напишем почта. Угу. Почта. Нет, погодите, кажется, неправильно. Так. О, вот, вроде так.
Так, и давайте еще что-нибудь закажем. Так, ну что, надо какую-нибудь шапку давайте закажем. Так, ну что нам надо тут? Что нам надо тут? Так. Факелы есть. Ой, давайте железный меч, да. Так, что там, да? Так, шаг обойдется в 4 изумруда, а железный меч 5 изумрудов. Блин, кстати, как-то, кстати, дешево. У нас в магазине в железный меч 12 изумрудов стоит. Не 11. А шапка, я уже не помню, 8 изумрудов. Ну, давайте купим, так, адрес мой, так, ого, так. Уже через 30 минут принесут, отлично. Так, давайте в сундук положим вот это вот. Наши с вами изумруды, так сказать, как говорится. Что? Где кто-то? Вот, не написали, так. Торговый центр Хансон, 7 магазинов, так. Ваш заказ приедет через 30 минут. Спасибо за покупку. Мы вам очень рады. Ну, не за что. Ой, еще сообщение. Когда такое, так. Солнечный сектор. Так, что-то вы мне тут пишете, я не пойму. Так, что-то я не пойму. Блин, у меня телефон сел. Блин, ну вот, я не смогу. По-английски прочитать. Жалко, друзья. Там красиво, где-то вышло, где-то, например, 9 часов вечера, доставка сегодня пришла. Нет, смотрите, пришла. Ого, и мы забрали. Так, вот. Давайте наденем нашу шапку. Ого, у меня есть шапка. Откуда у меня шапка есть? Откуда у меня шапка есть? Я не понял. Я что, только зря деньги потратил? Блин, ну все. У меня же была шапка уже. Блин, я только зря деньги потратил. Ладно, друзья, всем пока. Если вам понравилось видео, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Но с вами был я, житель в Майнкрафте, встречи номер 16. Ну, так что, друзья, всем пока.